Здравствуйте, мы вас приветствуем с рандомными матчами, с таким ретро-выпуском, посвященным неогеовскому Metal Slug, первому самому. Дело в том, что PlayStation Network и Xbox Live Arcade недавно выложили неогеевский эмулятор, который позволяет нам с тех же самых сервисов качать игры для Neo Geo, которые, честно говоря, неоправданно стоят, кажется, рублей 300. Неоправданно, честно говоря, цена. Даже та же самая классика на PlayStation 1, она стоит 100 с чем-то, если мне не ошибу память. Вот тут целых 300 рублей, но все равно мы скачали Metal Slug, потому что это моя самая любимая игра на Neo Geo. Помимо Metal Slug еще был King of Fighters, но я думаю, как-нибудь в следующий раз мы запишем. Честно говоря, все понимают, что тут надо делать, скорее всего, надо бежать вперед и что-то стрелять. Как мне кажется, графика для 16-битной эпохи довольно приличная, ну и геймплей очень забавляет. Мы все разрушаем, на нас падает какая-то фигня, и нас сбивает, но это не весело, потому что это не весело, когда ты умираешь. Хотя вот кому-то нравится. Мы видим какую-то крутую машину, садимся в нее, начинаем стрелять. Я вижу, что тут еще на ней тоже можно прыгать, стрелять ракетами и сбивать вертолеты. И вот это прекрасно. В общем, мы с горя пополам, конечно, сбили вертолет. Никаких наград же не получили. Нас сбивает гранатометчик. Плохо, что он это делает. Но мы подобрали газ. Честно говоря, я не понимаю, в чем смысл этих пленников. Да, они, конечно, дают награду, но никакой смысловой нагрузки они не несут. Просто, чуваки, которые дают награду, вот и все. И это, по-моему, неинтересно. Стреляем в танк, убиваем танк, стреляем в чувака, убиваем чувака. Вроде ничего особенного. Нет, мы встречаем первого босса. Он даже стреляет нас какой-то синей фигней, на которой мы напарываемся. Совершенно просто идиотски. Чем стреляем. Пытаемся попасть, но у нас это плохо выходит. Так, стреляем. Вот он нас убивает машину. Мы прошли первый уровень, я полагаю, так как это первый босс. Все, мы прошли первый уровень, все чудесно. И, в общем, это прекрасно. Миссия пройдена. Не знаю, это было очень просто. Я сдох всего... По-моему, я ни один раз не сдох. Да, это точно, я ни один раз не сдох. Это очень круто. Честно говоря, игра с аркадного стика. Это очень неудобно, но я просто решил создать... не знаю, как бы так сказать, хотел окунуться в игру с головой, это можно сделать, только поиграв в аркадном стике. Я помню, как я 10 лет назад играл, вот посубили, 10 лет назад я играл в Metal Slug, такого врага Грант, честно говоря, было мне жалко. Так вот, я все пытаюсь рассказать, как я 10 лет назад играл в Metal Slug. Играл в Metal Slug, тот же самый первый, и сдыхал, чуть ли не каждые 5 минут меня дико бесил, прям как сейчас. Отстой, мы сдохли, честно говоря. Не знаю, продолжать, думаю, не стану я продолжить континент, так как наверняка у меня уже закончились давно джойстики, да тем более меня мама, небось, уже давно сказала, что пора идти домой. Ладно. В общем, это были рандомные матчи в Metal Slug, ретро-выпуск, стендбай. Удачи вам и всего хорошего. Не забывайте про старые игры, они тоже очень крутые. Играйте в ретро, играйте в Neo Geo, регистрируйтесь в PlayStation Network и будьте молодцами.